Привет! Вы на канале Ульяна Черная. И сегодня у нас в гостях Диана Волчонок. Всем привет, гав-гав мурмяу. И сегодня я на природе. На шашлыки мы приехали. Тут кайфанем, да? Да, кайфанем. Здесь так красиво. Тем более все находится рядом с моим домом. Огромный лес находится рядом именно с моим домом. Это вообще... Так, мы тут играем с вами в Horse. Рекомендую вам вот эту игру, не знаю, видно? Horse. Что-то там. Что-то там, да, короче. И тут можно... Ребята, я здесь. Я оделась. Потому что здесь довольно холодно. И пойдемте к речке. Опять. Или не опять, я уже не помню, ходили мы к речке или нет. Простите, мой палец. Вот он. Речка. Здесь так красиво и так пахнет свежим воздухом. И у меня в гостях была, помните, у нас была недавно Диана Волчонок, да? Она нас покинула. Я могу ее позвать потом. Ну, я ее могу позвать. Давайте я ее позову. Ребята, извините, я не позвала, и мне придется заканчивать видео. Это видео получилось очень коротким. И пока-пока!